Мендельсон, композитор, написал очень много хорошей, прекрасной музыки. Вот, например, он написал свадебный марш, который сейчас весь мир под него регистрирует свои браки. Я даже видела по телевизору, как в Китае под марш Мендельсона проходит свадебная церемония. Еще что он сделал? Он открыл миру забытого Баха. Почему Баха забыла католическая Европа? Видимо, потому что он был протестантом. Но с тех пор Бах занял свое место великого композитора. Еще хочу что сказать про Мендельсона, про его замечательный, просто великолепный, восхитительный концерт для скрипки с оркестром. Если кто его не слышал, сходите, обязательно послушайте в концертном зале или в крайнем случае в записи.